Шум в ушах появляется тогда, когда человеку кого-либо или что-либо больно слышать, слушать. Это первое, с чего появляется. Есть другие причины, но как только вы найдете первопричину, кого вам больно или что слушать, идет улучшение в слухе. Да? Есть механические повреждения, что это значит? Травмы очень сильные, там, операции и так далее. После этого бывает появляется. Другое дело, когда ничего не было, ничего не предвещало, и раз, шум в ушах. Начните убирать этот фон, шум, тем, что вы должны найти первую причину, когда было нежелание или больно кого-то слушать или слышать. Вот столько людей приходит с вопросами со слуха, находим эту первую причину, и вопрос решается. Так приятно.